Доброго ранку, ви дивитесь Student Life. Сьогодні учасники клубу Сухомолинець педагогічної академії нам будуть розповідати про заходи, які вони організовують. У нас происходит такое мероприятие, как посвящение новых студентов в наш клуб, в клуб «Сухомлинец». Как бы в этот день мы просто собираемся нашими студентами, обговариваем те самые книги. Пришедшие студенты рассказывают, почему они хотят к нам прийти, почему они так заинтересовались нашим клубом и как бы что они знают именно об этом педагоге. Каждый месяц у нас выпускается газета, посвященная нашему клубу «Сухомлинец». Как бы в этот, допустим, последний месяц прекрасную выпустили газету «Первого Курсники. Они там прекрасно отметили э, нашу благотворительность, наши собрания и последние наши сухомлинские читания. Наше последнее мероприятие было то, когда мы ходили в дом семейного типа «Наш дом», ну, который называется «Наш дом». Перед тем, как мы ходили в этот дом, мы собрали, наши студенты собрали пожертвования, то есть мы собирали деньги, мы собирали подарки. Когда мы пришли в этот дом, дети были очень рады нашему приходу. Мы подготовили не только подарки, но мы еще составили сценарий как бы праздника Дня Святого Валентина. Они нам рассказывали о том, как они общаются со своими сверстниками, которые живут за границей. Они расспрашивали нас о нашей академии, спрашивали у нас, как им лучше поступить, куда. Мы спрашивали у них, какие профессии они, ну, как бы им по душе, какие їм подходят. В дальнейшем мы планируем э, как бы продолжать нашу работу с домом семейного типа наш дом. И мы ждем их у себя в академії и планируем, что мы с ними встретимся где-то в ближайшее будущее. Тож на цьому все. До зустрічі в Student Life. Навчайтесь з нами та з задоволенням.